Добрый день, добрый день, добрый день, дорогие мои. Я рад снова встретиться с вами в этот прекрасный день. Да, день прекрасный, и как я обычно говорю, я уверен, что Бог хранит вас так же, как Он хранит меня, так же, как Он хранит каждого человека. Рад еще раз возможностью поделиться с вами Словом Божьим. Рад этой благодати Божией, что могу иногда выходить в эфир, чтобы делиться тем словом, которое Бог вкладывает в мое сердце. И это снова помощь из святилища. И это ваш брат Приск из Монреаля. Сегодня мы будем говорить такую очень интересную тему. Я назвал таким образом. Держи фокус. Держи фокус. Настолько это важно держать фокус. О чем это говорит? Чтобы мы не отвлекались. Чтобы мы не убирали свой взор от основного направление, которое мы имеем, чтобы мы постарались смотреть прямо и дойти до финиша, дойти до цели. Вот о чем сегодня будем говорить. И как всегда я говорю, не забывайте, вы можете делиться этим видео, если вы переживаете какие-то благословения, если Бог вас через это слово касается, если Он говорит в ваши сердца. Вы можете также писать какие-то комментарии, какие-то замечания. Я с удовольствием приму их, учту их. И также вы можете также делиться, чтобы так же, как вы были благословены, да и также другому будет благословенным. Итак, держи фокус. И место Писания, которое я возьму за основу, это история, когда Иисус разговаривал с Петром. Это 21 глава Евангелия от Иоанна. И мы об этом эту историю знаем. Но я убежден, что Бог что-то имеет для тебя, и Бог что-то скажет тебе. Поэтому не говори, я об этом уже знаю. Не, успокойся. Прими дыхание, возьми спокойствие, будь спокоен. И Бог обязательно что-то усмотрит для тебя и для меня. Итак, в Евангелии от Иоанна написано, очень интересно. Это когда Иисус говорит с Петром, разговор, когда Иисус спрашивает у Петра, любишь ты меня? Но я пойду немножко ниже, потому что моя тема это том, что написано ниже. Смотрите, я читаю с вами. Стих 18. То есть глава 21, стих 18, я читаю. Истинно говорю тебе. Это Иисус говорит Петру. Когда ты был молод, то припоясывался сам и ходил куда хотел. А когда состаришься, то просвешь руки твои, и другой припоясает тебя и поведет, куда не хочешь. Сказал же это, давая разуметь, какую смертью Петр прославит Бога. И сказав это, говорит ему, иди за мной. Петр же, обратившись, видит идущего за ним ученика, которого любил Иисус, и который на вечере, преклонившись к груди его, сказал, Господи, кто предаст тебя? Его увидев Петр, говорит Иисус, Господи, а он что? Иисус говорит ему, если я хочу, чтобы он пребывал, пока приду, что тебе до того? Ты иди за мной. И пронеслось это слово между братьями, что ученик тот не умрет. Но Иисус не сказал ему, что не умрет. Но если я хочу, чтобы он пребыл, пока приду, что тебе до того? Аминь. И мы знаем, что этот ученик, о котором речь шла, это именно Иоанн. Или как называют Иоанн Богослов. Наш Иоанн. Итак, разговор Иисуса Христа с Петром.
Иисус говорит Петру, после того, как он поручил ему пасторство, как ему поручил ему пасти овец, он говорит ему: послушай, Петр, мы знаем с вами до этого, что Иисус уже призвал Петра. Однажды он сказал Петру: иди за мной. Но и теперь, второй раз, Иисус говорит Петру: иди за мной. Мы должны понимать, что иногда в нашем призвании Бог призвал тебя уже однажды. Но в каком-то этапе Бог скажет: вообще, готов ли ты еще идти за мной и дальше? Потому что Бог никого не заставляет. Он всегда спрашивает: хочешь ли ты, Петр, еще идти дальше за мной? И здесь написано... О, интересно, интересно. Написано здесь, что Иисус начал ему рассказывать о том, что когда он состареет, другой человек его будет вести, другие будут вести его. То есть Иисус дал ему понимать, что он умрет не своей смертью, но он умрет такой мученической смертью, который прославит Бога, который прославит Господа. И Петр, когда об этом услышал, я не знаю, что произошло, но Библия говорит нам, что в это время Петр, как написано здесь, обратился назад. Он обратился. И другими словами, я написано, что он именно назад обратился. И он видит другого ученика, которого любил Иисус Христос. То есть он видит Иоанна. Я не знаю, скорее всего, какое-то настроение будет. Значит, он обратился, значит, Иоанн, скорее всего, будет сзади. И он видит Иоанна. И он спрашивает у Иисуса Христа: Господь, а он-то что? Иисус говорит. Ответ, конечно, многозначительный. Но Иисус говорит ему такие слова: если я хочу, чтобы он пребывал, пока приду, что тебе до того? Ты иди за мной. Другими словами, Иисус говорит Петру: это тебе не касается. Если будет более таким жестким, Иисус говорит Петру: какая тебе разница, что будет с ним? Какая тебе разница? Почему ты так волнуешь о нем? Неужели ты волнуешь о нем, потому что ты любишь его? Ты волнуешь о нем, потому что ты переживаешь за него? Или же ты волнуешь за него, потому что ты хочешь знать? А он какой смертью умрешь? Если ты скажешь: я умру мученическую смерть, а он какой смертью умрешь? А он как с его жизнью будет дальше? Иногда некоторые наши вопросы не потому, что мы, мы имеем такое побуждение любви, но потому что иногда другие, есть предпосылки, есть что-то другое спрятано в этом. Есть что-то недосказанного в этом иногда. Смотрите, Иисус говорит с Петром. Мы должны понимать одно, дорогие братья и сестры. Иногда, как верующие, нам кажется, что Божий замысел о других намного лучше, чем о нас. Намного больше, чем о нас. Намного превосходнее. Но мы должны понимать одно. Божий замысел одинаков. Слушайте, Божий замысел одинаков для всех людей. В чем оно заключается? Оно заключается в следовании за Иисусом Христом. Божий замысел заключается в следовании за Иисусом Христом. Каждый из нас, Петр, он шел за Христом в этой истории. И Иоанн тоже шел за Христом. Они были на разных уровнях. Другая скорость. Тут были рядом. Но послушай, так или иначе, и Петр, ты шел за Христом, и Иоанн, он шел за Христом. Ну, интересно ответ Христа. Христос отвечает Петру: какая тебе разница, что тебе до этого? Важно, чтобы ты шел за мной. Важно, чтобы ты был со мной. Можно подумать: Иисус, почему ты так отвечаешь, Господи? Ты же Бог. Ты же не меняешься. Ты же тот же самый Бог, который в Эдемском саду, который шел в книге Бытие. Когда Каин убил Авеля, что было? Бог спрашивал у Каина: где брат твой? Господи, неужели не могу спросить, где брат мой, как с ним будет, что с ним будет? Господи, это же о любви ты говорил, что
люди, видя любовь между нами, они прославят тебя. Это выражение моей любви. Я интересуюсь, я хочу знать. И Иоанн сам писал об этом. Что самое важное, что мы любили друг друга. Иисус не молился о том, что мы были едиными. Ну вот, я же интересуюсь моим братом. Я же интересуюсь. Господи, почему ты мне задаешь такой вопрос? Зачем тебе это? Какая тебе разница? Почему? Какая мне разница? Я же интересуюсь. Это же Иоанн, он же мой брат. Я же помню, когда мы с ним, в Деяния апостолов, в 3 главе, мы вместе с ним шли в храм, на время молитвы. Я с ним всегда был. Сколько раз ты нас брал вместе, когда ты служил. Как же сегодня мне это не должно волновать? Как же сегодня это меня не должно интересовать? Они шли одновременно вместе. Но в то же самое время они были по отдельности. Они шли вместе. Почему? Потому что они шли за Христом. Но по отдельности, потому что у каждого свой путь к Богу. У каждого свой путь к Богу. У каждого свои взаимоотношения с Богом. Эта история показывает нам, что Бог строит личные взаимоотношения с каждым из нас. Эта история показывает нам, что ты не можешь, или же мы не можем, как порой это бывает. Нам кажется, что трава там зеленее. Нам кажется, что у него призвание больше, чем у меня. Там кажется, что вот призвание, если бы я был таким, как он. Если бы я тоже, как он, служил, вот это называется призвание. И из-за этого люди чувствуют какое-то чувство неполноценности, они чувствуют какую-то неудовлетворенности в своих отношениях с Богом, в своем служении Богу. Он чувствует, что он не таков. Дорогой брат, дорогая сестра, дорогой друг, с Богом у каждого свой путь. С Богом у каждого своя дорога. И Петр, и Иоанн, они шли вместе за Христом. Но не каждому из них, из апостолов, не всем Бог показал, какой смертью они умрут. Петр, допустим, Иисус говорит, ты умрешь мученическую смертью. Тебя поведут. И история говорит нам, это второй век, это отцы церкви, пишут, что Петр, он был во время Нерона, он был, мученической смертью он умер. Во время Нерона. Но Иоанн, мы знаем, что он прожил до глубокой старости. Послушайте, дорогие, что сейчас убивает нас, что сейчас выводит нас в депрессию, это потому, что мы любим сравнивать. Господи, а почему у него так? Господи, а почему у меня так? Господи, мы спрашиваем у Бога, не Господи, объясни мне, нет. Мы спрашиваем по сравнению с другими. Послушай, дорогой, у каждого есть свое призвание. У каждого есть свое призвание. И мы должны понимать это, мы должны это уразуметь. Бог выстраивает личные отношения с каждым из нас. Проблема людей сегодня, проблема церкви, проблема верующих, сравнение. Если взять масштабы церкви, как иногда некоторые слышу верующие, наша церковь, как? У нас только 100 человек, только 200, а там 5000. Вот оно там Бог, вот оно сила Божья. Извините, у Иисуса была какая церковь? Столько людей у него было в церкви. Я не говорю, что иметь большую церковь это плохо или маленькую церковь. Я просто показываю. Извините, Бог дает по мере силы, по мере возможностей. Цель Бога, чтобы мы росли. Да, но Библия говорит нам, что мы ревновали о дарах, но не ревновали друг друга. Нам нужно ревновать о дарах. Ревновать о дарах. Перед кем? Перед Богом. Боже, я молюсь, я служу, я хочу больше служить Тебе, Господи. Но я хочу больше служить не потому, что у того больше. Не потому, что я хочу быть круче того. Нет. Я ревную о дарах.
для того, чтобы прославить Господа. Это не вопрос соперничества. Это не вопрос конкуренции. Если мы, народ Божий, мы понимали это, если мы понимали, что мы, хотя мы отличаемся, но мы дополняем друг друга. В христианстве на самом деле есть дополнение друг друга. Каждый дар, наши дары, они должны дополнять друг другу, но ни в коем случае не соревновать друг с другом, ни в коем случае не являться причиной для того, чтобы мы друг другу как возненавидели или ставили подножку. Нет, нет и нет. Будь в том призвании, которое Бог тебя призвал. Иди тем путем, который Бог тебя ведет. В ответ Христа речь не о том, что мы не должны заботиться друг о друге. Нет, нет, нет. Иисус ответил Петру, какая тебе разница? В смысле? Вопрос призвания, вопрос отношений с Богом, вопрос выстраивания этих отношений, вопрос, в каком служил Бог призвал того или другого. Вопрос в том, как Он действует. Это вопрос лично каждый с Богом. И есть откровение, которое Бог даст тому человеку, который ты об этом знать не будешь. Вам пример, ученики, апостоли того времени, они все потом начали говорить, что Петр, что Иоанн умрет. Почему? Ну потому что им, знаете, это слухи. Это слухи, они начали пускать слухи. И какие слухи? Неправильные слухи. Именно так, да, оно неправильно. Потому что мягко написано. Что такое потом начали? Они начали пускать неправильно. Почему? Ну потому что они не понимали слова, сказанным Христом. Им показалось, что Иисус сказал это, хотя Иисус не это имел в виду. И они пустили слух. Дорогой брат, дорогая сестра, когда ты не понимаешь, когда кто-то служит каким-то образом, действует, будь внимательный. Будь внимательный в том, как. Важно, чтобы ты ценила то призвание, которое Бог дал тебе. Чтобы с тем, что Он дал тебе, ты был верным. Чтобы твой фокус. Потому что написано о том, что Петр, почему он начал говорить об Иоанне? Потому что он начал оглядываться назад. Библия говорит нам, что никто, кто возложил свою руку на плуг, и кто озирается назад, он не благонадежен. Нет, дорогие. Не смотри для того, чтобы сравнивать. Не смотри для того, чтобы говорить, а они. Нет, дорогие. Иисус, отвечая Петру, сказал ему, вопрос, который я говорю тебе, Петр, это вопрос о призвании. Призвание у нас, у каждого свое. Но важно, замысел Божий, мы все. Замысел Божий для каждого человека. Это следование за Христом. Речь не о том, что мы должны заботиться друг о друге. Речь в вопрос Петра, Иисус усмотрел что-то другое. Иисус услышал этот вопрос правильно. Мы читаем, и оно звучит очень заботливо. Да, а он что? Типа, что он заботится? Нет. Иисус в этом вопросе понял, что Петр, это не забота его волновала. Петру не забота волновала. Он хотел знать, а если меня повесят, если я умру такой смертью, а он-то какой смертью, что я один, он-то как, вот скажи мне, Петр, если об этом будешь знать, и что ты сделаешь? Ты узнаешь об этом, и что с этого? Дорогие братья и сестры, иногда мы настолько хотим все знать о других, что это тебе даст? Храни свой разум от ненужной информации. Храни себя от сплетен. Храни себя от каких-то вещей, которые тебя не благословят. Храни свое сердце. Не пускай туда любую информацию, которая не нужна. Но ты узнаешь, ты узнал, и что дальше? Я узнал, и что дальше? В чем это послужило мне помощь в служении, помощь в чем-то? Послушайте. Конечно, я убежден, что мы с вами здравые люди. Есть служители, которые служат. Есть старшие служители. Мы смотрим, как они служат. Мы смотрим. Но послушайте, образец – это Иисус Христос. Наш образец – это Иисус Христос.
Наш образец – это Иисус Христос. Мы заботимся друг о друге, это не поменялось. Мы поддерживаем друг друга, мы молимся друг о друге. Но попытаться быть обязательно как тот, или же, имея откровение и думать, что у меня я не такой, как тот, я не такой, как тот. Или же наоборот, думать, что я круче, я лучше всех. Они все, да, сейчас посмотрим, а то, ничего страшного. Нельзя. Нельзя. Потому что у каждого есть свое призвание. У каждого есть своя дорога. Все не могут быть одинаковы. Бог не был Богом. Потому что Бог, Он действует по-разному. Он разнообразный Бог. Он многообразный Бог. Он действует по-разному. Поэтому я хочу просто тебя вдохновить, тебя ободрить. Сказать тебе, послушай, не беспокойся. Возможно, ты переживешь какие-то трудности в служении. Ты как-то думаешь, Господи, ну как я и так делаю. Послушай, не беспокойся, не попади в депрессию из-за этого. Молись Богу. Проси у Бога, Господь, объясни мне. Господи, веди меня. Господи, открывай меня. И если у тебя мир в сердце, продолжай делать то, что ты делаешь. Продолжай делать то, что ты делаешь. Продолжай. Но не будь как Петр в этот момент. А он что? Иисус сказал, а какая тебе разница, что с ним будет? Какая тебе разница? Что ты изменишь? Что ты сделаешь? Дорогие, не поймите меня неправильно. Мы должны друг о друге заботиться. Мы должны молиться друг за друга. Мы также смотрим на наших старших братьев, на наших пасторов, на других служителей, как они служат, как они делают. Да, я говорю, здесь вопрос о призвании. Это тонкое. Не сравнивай свое призвание с кем-то. У каждого свой путь, у каждого свой темперамент, у каждого свой, как личность. Не пытайся подражать, как кто-то проповедует и так далее. Проповедуй, как ты можешь проповедовать. Я тоже буду как он, буду кричать и так далее. Это не тебе, не по лицу, не к лицу. Зачем? Делай как тебе, чтобы это было естественное. Как тебе Бог дал, так и делай. Как тебе Бог дал, так и поступай. Господи, а Он что? Ревнуй о дарах. Ревнуй о дарах Божьих. Но не ревнуй. Не нужно ревновать других служителей. Нет. Но ревнуй о дарах. Служи Богу. Бог верен. И Он хороший. И Иисус на троне. Это был голос из святилища для каждого из нас. Если ты был благословлен сегодняшним посланием, ты можешь также поделиться, чтобы и другие были благословены. Хочу сказать тебе, Бог любит тебя, и я молюсь за тебя во имя Иисуса Христа, Отец. Я прошу за каждого, кто сегодня слышал и кто под моим голосом, кто сейчас слушает это послание в любом время, когда он слушает. Я прошу, Господи, чтобы на самом деле Ты давал нам это откровение, это понимание, что мы призваны Тобою, что Ты призвал каждого из нас. Господи, я поднимаю мои руки к небесам, откуда приходит помощь. Помощь от Господа. Боже, помоги нам быть здравыми. Помоги нам, Боже, хранить фокус. Не сбивать свой фокус. Помоги каждому из нас держать фокус на Тебе, Иисус. Не на Иоанна, но на Тебе, Иисус Христос. Ибо Ты Бог. Ибо Ты призвал нас. Ибо Ты начальник и совершитель нашей веры. Именно Ты совершаешь веру каждого. Господи, поэтому наш взор, наш фокус на Тебе, Господи. Благодарю Тебя. Благослови каждый дом, каждую семью. Провозглашаю, Боже, Твою защиту, безопасность, охрану. Призываю кровь Христа на жизнь каждого во имя Иисуса Христа. Молюсь, Господи, чтобы восполнял нужды каждого человека. Чтобы, Боже, Ты восполнял материальные нужды, Божьи, душевные нужды, Божьи, духовные нужды, Божьи. Они были восполнены Тобой по Твоему богатству. Иисус Христос, будь Богом каждого. Будь Спасителем каждого. Благословляю. И пусть имя Твое прославляется во веки и веки. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Слава Богу, это был ваш брат Приск из Монреаля. Как всегда, помощь из святилища. Мы с вами встречаемся в следующее
следующую пятницу, в то же самое время, конечно, опять смотря, кто где находится, кто где живет. Пусть Бог хранит ваши дома. Иисус все еще на троне. Иисус все еще на троне. Благословился, пожалуйста, поделись, благослови также другого человека. С миром Божьим.